Всем привет! Сегодня приехали на вот этот пруд. Будем жарить шашлыки и пытаться ловить рыбу. Лунок здесь я не нашел, но значит наделают своих. Костер уже разгорается, так что сейчас надо бурить дырки, а потом заниматься мясом. Ну все, угли подходят. Пора выкладывать мясо. Мариновал 2 дня. Думаю, должно все получиться очень вкусно. Еще вон там овощи в контейнере. Тоже будем тестировать. В принципе, ну, по такому рецепту уже жарим не первый раз. Так что все получится. Лук нам тут не нужен, он все равно сгорит. Выкину его сразу. Ну что, открываем шашлычный сезон в 2020 году. Все, курочка готова. Наступило время вращения. Мы сейчас будем обедать. Голодались. Наступило время обеда. И пошел снег. Не знаю, отменится рыбалка или нет. Но пар дыркой все равно сделаю. Ладно, сейчас кушаем и продолжим. Ну что, будем начинать рыбачить.
Сижу вот так, пытаюсь что-то поймать тут. А лунок я здесь так и не увидел. Я вижу, охотники ходили, но не рыбаки. Пруд от мне незнакомый, тут я никогда не был. Ну, на них на всех должен быть ротан. На берегу у меня уже костер догорает. Так что еще немножко сижу и, наверное, пойду сворачиваться домой. Вот я же сказал, костер на берегу догорает. Рыбалка, рыбалка, правильно мне товарищ мой сказал. Говорит, если там никто не ловит, делать там, говорит, нечего, братанчик. Вот так вот заканчивается сегодняшнее видео. Рыбалка с шашлыками. Шашлыки удались, рыбалка нет. Если есть кому-то что-то сказать по этому поводу, пишите в комментарии. А все, кто не хочет пропустить следующее видео, подписывайтесь на канал и ставьте колокольчик уведомления, чтобы раньше всех видеть, когда вышло новое видео. Так что всем огромной удачи и пока.